Олег Викторович, сегодня «Энергия» вышла с отпуска. С каким настроением начинаете подготовку к новому сезону? Есть ли кадровые потери в команде? Судя по сегодняшней работе, настроение хорошее. Футболисты все в хорошем состоянии в отпуске были. Видно, что и режимили, и готовились. Мы предупреждали их, давали планы. Поэтому я состоянием футболистов, внешним состоянием, доволен. Игры покажут на самом деле, какое их состояние. По поводу изменений мы сейчас ждем решения по некоторым футболистам. Это прежде всего Махнев, он в Олимпике на сборах, Бочек в Коваливке, в Колосе на сборах, и Молочка у нас на сборах с Сумами. Мы по этим футболистам ждем информацию. В зависимости от того, какое их будет решение по ним, тогда будем думать, как их менять, скажем, на других футболистов. Есть новички, некоторых футболистов я знаю, Бондаренко, который последняя команда, Горностаев, мы его пригласили, я его знаю по работе в первой лиге в Николаеве. Шевченко возвращается с Арсенала. И ряд других футболистов сейчас на просмотр еще подъедут. Мы смотрим, но все будет зависеть от того, кто останется в команде. Составлен уже предварительный календарь товарищеских встреч. Да, какие запланированы матчи в ближайшее время? Для болельщиков сказать, что у нас в ближайшее время будет 4 игры. Это 27-го в 18:00 у нас игра с Таврией, с соседями. 1 числа здесь ФК Николаев 2. 5 числа с Гермяком, но мы еще рассматриваем вопросы, где будем играть. И 7 здесь у нас с Никополем. И планируется еще 12-13 игра, 1 или 12-13. И все зависит будет от кубка, будем ли мы участвовать в предварительных играх 18 числа, и будем смотреть, корректировать планы. 27 числа пройдет конференция ПФЛ в Киеве. Наш представитель будет отставить какие-то интересы команды или предлагать предложения каким-нибудь со стороны команды? Мы ряд изменений уже давали по ходу сезона, наши пожелания. Часто ПФЛ идет нам навстречу. У нас есть пожелания по поводу трансляции, по поводу ранних игр, по поводу переносов, потому что подозрительные были переносы в понедельник игры, в час дня игры, в 12 дня игры. Вот это нас не устраивает. Мы просили ПФЛ, чтобы внесли в регламент, чтобы, особенно в летний период, не злоупотребляли клубы такими переносами. А в целом, я считаю, что ПФЛ справляется со своими функциями. По поводу судейства, они не отвечают за судейство, потому что самый такой больной вопрос, я скажу, что в последнее время судейство стало, уровень свой судей стали понижать, потому что еще год назад было, как мне кажется, лучше судейство, чем в прошлом сезоне.